Тевел закона, беззаконные условия, титрил по территории Молдовия, сыду и В территории Республики Молдовия, то метру был то метро ремонт заявления по убежище и по виду на жительство. Эти декас ли Аверик для украинские мануш шати на ходимпе анди Республика Молдови пока Аменди жал чрезвычайную ситуацию. Кэстон установили Лисарди, линг комиссия анди Республика Молдавия. Кану Мануш дел заявление, коли струбули с убежища, то Каду Мануш троил Андимолдавия по закону, пока мисс декан соти Коран. Из заявления рассмотрю пи в течение шовщен. Пи время, судья рассмотрю пи заявление, Мануш все равно находил пи по закону. Даже тина на ей заявление, то Мануш цели справу те обжалуила решение до на национального суда. Полосая время судья взяла апелляцию, омануш находил пи все равно по закону. Саржало процессу канату мирому на заявление по убежище. Тумары лила, а вену андофайлу бюро миграции убежища. Жепеку дя время, пока жалы процедура соти карен. Че трубыла котумен трубыл туми ли лила, то туми индисы туми права, че мангали лила кати разуря соти трубыл ми туми, туми. Пока у мануш дел заявление, у мануш получу лила кайсы беженцу. Лимануш андай Украина, Катерина де Молдовия до 24 февраля 2024 года сакадя шайте рамон заявление теленубежище. убежище. Касте получил Мануш вид на жительство, текарол Мануш бути, ли украинцы шайте обратимпи анду бюро по эмиграции, кайсэнду Кишиневу, бульвара Дачия, 124, или тидендума по номер телефона 022 82 2007.